снова Павел. Хочу вам показать, что случилось с моими цитрусовыми. Вот. Второе лето они уже у меня стоят. Были пышные, густые, не мог нарадоваться ими. Но пришло лето. Солнышко начало греть. Стало жарко, как сейчас. Очень жарко в комнате. И все листья, листья начали падать резко вот Такие оголившие оголившиеся получились гранат растет у меня так, здесь у меня павловский лимон здесь кинкан здесь рука будды Грифрут. Что-то он ни хера не хочет расти, уже второй год сидит на месте. Это что у нас у меня? Пандороза. А это у меня вот в этом году удачно помыло. Я купил это вот, вот это все у меня помыло. Здесь, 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 здесь. В общем, там 96 штук семечек нашел. Так, паразиты завелись у меня. Тоже листики какие-то становятся непонятные. Так, почему не фокусируется? Так. Не хочет фокусироваться. в общем какая-то ерунда завелась листья становятся и белая херовина какая-то завелась и паутинный клещ в общем такое дело вот буду обрабатывать здесь снимал видео но перепрошивал телефон. Тот видос удалился, который я снимал раньше. Я вот здесь проводил опыт. У меня помыло рос. То есть вот сейчас покажу. Вот так, это уже второй год помыл этому. Я их пересаживал. Посадил в zip-пакет. И как получается. То есть Посадил э, помелы в зип-пакет Вот это у меня лимон рос, павловский, растет Я сделал надрезы На, на и на лимоне И сделал прививку в приклад и обмотал Вот где-то уже два месяца у меня висит Видно уже все прижилось Потому что начал давать начали побеги расти. Вот. И, то есть,